Давні чорно-білі фотографії зберігають настрій минулих літ, коли на очах тисяч телеглядачів творилася історія львівського телебачення. А слава Високого замку з його красуною телевізійною вежею летіла за сотні кілометрів від Львова. У ті роки чи не кожна художня програма привертала загальну увагу, і в першу чергу. Наші вболівальники любили телевізійні вистави. Їх готували з особливим хвилюванням, а чекали з особливим нетерпінням. Це був справжній телевізійний театр, закони якого випробовувались душею і серцем. Новий жанр мистецтва творили ентузіасти, серед яких була й легендарна Марія Ісаївна Каменецька, про яку згадують усі, хто працював і працює. У редакції літературно-драматичних програм. Сьогодні наша програма Нам 50 присвячена 50-літтю львівського телебачення, знаходиться в гостях у заслуженої артистки України Любові Яківне-Паганової. А чому ми завітали до Любові Яківни, Зараз вона сама це пояснить, оскільки саме в неї зупинилась одна з перших. Режисера Кльвівського телебачення, ветеран якого можна назвати до Корифеїв, це Марія Ісаївна Каменецька. Так, мені дуже приємно говорити про цю людину, я її знаю дуже багато років, як людину, як красиву жінку. Як розумну жінку, як талановитого режисера, як прекрасного завліта, Ну, взагалі це людина душею і серцем віддана українському не тільки театру, ну і телебаченню. І взагалі все те, що стосується до прекрасного, вона до того і має причесність. От я вам хочу показати. Зараз її таку, яка вона, ну, вона ну не дуже змінилась, але все-таки от ті роки, коли ми з нею потероворишували, коли ми з нею спілкувались, коли у нас були загальні інтереси, загальні друзі, загальна любов до українського театру. І не тільки до українського, вона багато років працювала за влітом. В театрі Прикво, Львівському російському. І Як режисер і як завліт ну, багато приклала зусиль до того прекрасного театру, яким тоді був театр Прикво. Сьогодні вона в силу обставин сімейних, людських, всіляких, вона зараз живе в Німеччині. Але кожен рік вона приїжджає, я її гостинно приймаю з радістю, і вона не може багато часу перебувати без того, щоб не відвідати Львів і Одесу, в якій вона теж довгі-довгі після Львова працювала там теж на телебаченні. Ну і що ж, вона напевно сама розкаже про себе. Дуже багато вона знає, дуже багато вона бачила, дуже багато вона спілкувалася з людьми, які дуже багато значили, означали для українського телебачення, для українського театру. Вона тих людей пам'ятає, знає. Марії Саївні Каменецькій вже давно за 80. але вона зберігає світлий розум і гостру пам'ять, згадуючи ті далекі роки, коли йдеться про перші кроки львівського телебачення. Сьогодні разом із нами до гостинного помешкання Любові Яківни Каганової завітали актори Жанна Тугай та Юрій Сатаров. І в них є є теж нагода зустрітися з Марією Ісаївною і десь по-своєму згадати певні ювілейні дати. Отож, напевно, слово Жанні Тугай. Напевно, вже почнеться як середини, тому що я з Марією Сайно зустрілася в 59-році, му році, а Сатаров зустрівся, здається, в 40... 47-му. 47. Отож, можемо сказати і порахувати, чисто таки зробити арифметичну дію, що того року минає 60 років, 60. як ви знайомі з Марією Саїно. Да? Марія Сайна 60. Красива, да? так? Красиво, 60, это так красиво. Ну так чем больше, тем краше, что... час минає, минают десятилетия, вы зберігаєте дружбу, зберігаєте добрые стосунки, спогади. Юрий, как вы познакомились с Марией Исаевной? Я, я студентом был. А она пришла нам педагогам, к Алексею Матвеевичу, или к Кириллу Иванову. еще, правда, а Кириллу Иванову. Кирилл а где это было? В Одессе, в театральном училище. На первом курсе у нас был педагог Кирилл Иванов, Кир, Кирилл Владимирович Иванов. А на втором курсе уже был Максимов Алексей Матвеевич, наш бывший, будущий главный режиссер театра. Прикво. Прикво. И вот на, втором, на первом курсе пришла Мария Саевна, ассистентом нашего педагога. И она вот все нас выпускала на выпускных ну, экзаменах. выдумывали. Бесконечные капустники, бесконечные капустники и в доме актера и в, в театральном училище никакой курс этим не занимался. А эти ребята, они с удовольствием это все делали. Ну, а наши спектакли выпускные. Юрочка, великая сила Ромашова, да. Дачники Горького и мой спектакль. Женить Бафигара, помнишь? Да. да. Мария Исаевна, а как вы пришли на это а Ваш я... шлях. Дело в том, что я как раз тогда была в театре Прикво. И, в общем-то, из всех всей режиссуры любого я была самая молодая. И мне предложили, не хотите ли вы перейти на телевидение? Ну, Честно говоря, я понятия не имела, что это такое. Но мне приснилось, что это что-то новое, начинающее. И я согласилась. И вы знаете, вот наше телевидение львовское, уникальное телевидение, поверьте мне. У нас почти не было инкубационного периода. Мы как-то сразу включились, и сразу у нас великолепно пошло. И появились прекрасные операторы. Ахрем, Рубинштейн, Кваша и прекрасные редакторы э, Гурганский, Гороховский, Ранцова, Петренко, Микола. Понимаете, режиссеры вот Геринович, Грумберг, ну я. Сейчас не могу вспомнить, кто еще. То есть, понимаете? Роман Алексеев. А? Роман Алексеев. Роман Алексеев, да. Да, вы знаете, организовалась, я бы сказала, такая аура талантливых людей, что все, что мы делали, вызывало необычайное уважение. Вы можете себе представить, что через короткое время, ну, может быть, не очень короткое, я сделала спектакль двухсерийный. Вы представляете, приехал Киев, проверять, что это они там выдумывают, две серии. И они сказали, дерзайте. Такой Перов был, вы не помните? Да, потом Гриша Громберг с Кравчуком в две серии, тоже двухсерийный. Я там еще там у тебя работа на да, телевидении. Да. Мария Исаевна, вы... ну это, у... я вас, извините, перебью, но это тем более удивительно, что в принципе профессии телевизионной тогда не существовало. Как, скажите, вот складывались вот эти первые я профессиональные вам... навыки? Я вам скажу, она складывалась творчески. Режиссер, это был режиссер, редактор, редактор. Понимаете, теперь как-то я вот слышу, боже мой, человек умеет нажать кнопочку, он уже режиссер. А решает продюсер. Понимаете? А у нас было все предельно серьезно. Вот понимаете, какая это была аура творческих талантливых людей. И мы тренили... А что определяло основные параметры профессии режиссера тогда? Что вот профессия режиссер? вот вы Я говорите, режиссер это режиссер, редактор редактор. Что это было? Что такое режиссерская профессия? Прежде всего, это необычайный организатор без того, что вы организуете все, то есть поработайте со сценаристом, с художником, с операторами, даже со звукорежиссерами, без этого всего, без этой организации ничего не будет. Потому что если речь идет об актерских передачах, то актеры, как известно, не будет им во виду сказано, они все знают. Они все знают. Начинается <сп Car peaks> репетит. Как? Почему это он туда? Вот туда ему не надо. У меня была абсолютно одинаковая для всех, так сказать, э -э -э фраза. Вам неудобно? Хорошо, мы сначала вот пройдем это все сделаем, а потом вы выскажете, как бы вы хотели. А когда все налаживается, мы прогнали. Всем удобно. Что вам неудобно? Все хорошо. Так прежде всего, это организаторское, я бы сказала, дарование. Ну а потом творческое начало. Поставить спектакль, начиная с азов, сценарий, потом репетиции поиска физических действий, потом прогоны, потом генералки. Понимаете, пока набирает спектакль силы, растут актеры и растет вместе с ним режиссер. Мне кажется, вот когда речь шла, было такое время, что телевидение это что все-таки? Это техническая какая-то такая организация? Или все-таки это телевидение, это искусство? Для меня этот вопрос не стоял никогда. Я считаю, что это очень высокое искусство. И честь, и хвала тем, кто сумел понять эту непреложную истину, искусству. Так что режиссер, если честно говоря, это все. о том, когда вы начинали работу на телевидении и сколько вы проработали во Львове на Высоком Замке. Да, правильно, я начинала в 57-м году с Азов, вот. а уехала я в 75-м. Сколько же я проработала? 18. Понимаете? Лучших лет. Лучших лет. Было прекрасно, было так интересно. Вот Гиринович, Грумберг, я вот, понимаете, каждый хотел сделать спектакль, независимо от того, Геринович был в музыкальной редакции, Гриша Грумбер был вообще в редакции политических, но все равно. Спектакль, спектакль, спектакль. Вы знаете, вот только появлялась первая повесть Чингиза Айтматова «Джамиля», у нас уже был готов сценарий, а потом Тополек мы в красной косынке, а потом белый пароход. Вот мы даже с Курганским, это был прекрасный редактор. Иван Павлович Курганский, а впоследствии преподаватель Львовского национального университета имени Ивана Франка, о котором по нынешний день вспоминают его коллеги, студенты, я очень рад, к сожалению, я... покой. Да. Понимаете, он был образованным человеком и сугубо творческим. И мы даже сделали, можете себе представить, ну, конечно, не спектакль, но большую передачу по повести Солженицына «Один день Ивана Денисовича». Но это же совершенно не телевизионный материал, если помните. И как вам это удалось? Вот как это удалось, вы знаете... Как-то удалось, мы сели с Иваном, написали сценарий, там было, конечно, много авторского текста, потому что усложнительно авторский текст это действующее такое начало, не просто повествовательное. Шел дождь, как из-за ведра. И мы сделали очень много. Вы знаете, вот представьте себе, что значит авторитет львовского телевидения. 20-й съезд партии слегка. И вызывают, ну, Киев-то уж, извините, столица, уж там все лучше вроде, ничего подобного. Вызвали наш журнал «Карпата», я до сих пор помню этот журнал. И мы его играли вот тогда на телевидении, посвященный 20-му съезду партии. Мы имели авторитет, конечно, телевидение львовское, оно создавалось, пришлось... Вы знаете, я потом уехала в Одессу и тоже работала на телевидении. Я не хочу укаять своих ну, коллег, потому что это, там тоже было много прекрасного, но я очень долго не могла привыкнуть к тому, что нет, это не Львов. Нет, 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 нет. Вот у нас во Львове а чем все-таки вот э, почерк львовского телевидения тех лет определялся? Вот кроме творческой атмосферы, потому что тогда профессия телевизионщика это было что-то новое. Это Не тоже я. было то же самое, что и космонавт. Завидовали тем, кто работает на телевидении. Да. Это было невероятно престижно. Это было ново. Это было вообще просто и романтично, и впечатляюще. Верно вы говорите, совершенно верно. Понимаете, это было новое, никто не знал, собственно говоря, что это такое. И в этом дерзании, в этих поисках вот раскрывались прекрасные дарования людей. Кого бы вы могли назвать? Ой, Из актеров, Господи, редакторов? Разве можно всех назвать? Из редакторов? Да. Ну вот, Ранцова, Гороховский, Иван Курганский, Микола Петренко. Ну, трудно мне вспомнить поэт. сейчас всех. Что вы? Поэт. Наш поэт. Наш поэт Микола, Петренко, Микола Петренко. который написал много прекрасных и поэзий и песенных книг. текстов, да, которые да. звучат. Да, у меня есть его книжки, очень дорогие, смеш... со смешными надписями. Микола Петренко без этого не мог. Написано. Марюшки, чтоб знала. И все, Чтоб пометала. Да. Я хочу сказать, что... Э, обо мне на телевидении шла такая молва, что в 2000 или в 3000 году Мария Исаевна будет заказывать тракты на 3-4 часа. Я любила тракты. Тракт должен определять будущую передачу. Надо, чтобы все было срепетировано. Ну, а тракт репетиция всех. Так вот, Светлана была Ряба Кобылинка была автор вот этого вот э, опуса, что мы? она была великолепным редактором Светка, великолепным умница, образована, и она очень хорошо знала, что такое телевидение и что такое театр. Да, да, но она потом стала великолепным театром. Так что если можно передать ей привет, я знаю, что она сейчас не совсем здорова. Пусть она знает, вот, что мы о ней говорим, что любим ее, что ценим ее, и пускай будет здорова. И нам очень приятно, что несмотря на время, несмотря на то, что время так бежит, вы помните Львов, вы помните людей, с которыми я вы работали. Ко мне привели очень милую, очаровательную девочку и сказали что вот она будет у вас помрежем я посмотрела на нее у нее глаза были полные ужаса <свят> как потом она сказала что не ходить к ней это такая стерва вы не сможете с ней сработаться ни за что вот наверное какая-то доля правда в этом есть но мы с ней очень хорошо работали теперь я была рада и горда что она стала старшим режиссером очень ответственных передач. И мы поддерживаем с ней связь. Я люблю ее до сих пор. Смею думать, что и она меня. Любовь Александровна Шапровская просила передавать вам большой привет. Сказала, что очень любит вас, помнит. И тоже гордится тем, что ей повезло работать рядом с вами. Приятно. Приятно. Я хочу. Понимаете, мы были первопроходцы мы спотыкались, мы падали, мы ушибались, но мы творили, у нас получалось. Вот что самое главное. Вы умели учиться на своих ошибках? Как вы их воспринимали? Да у меня миллион было ошибок. Я не знаю, как я их воспринимала, но я где-то старалась. Знаете, вот я помнила почему-то и всегда вспоминаю до сих пор слова Чехова. Я сам себя сделал, говорил Чехов. Понимаете, вот очевидно, я тоже как-то сама себя сделала. У меня какие были жуткие недостатки? Во-первых, вспыличивость, иногда, а? иногда несправедливость. Не помню. Ну как же, если вы знаете, все мои седые волосы, это опоздание актеров. Вот я не помню, было ли передачи с, с Украины на, с, на весь с, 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 Союз Голубой огонек, да. а впервые у нас с Украины это Львов передавал Голубой огонек. Да. Еще Игорь Киев, там я помню участвовал. Ну мы там а, все участвовали. Знаете, даже у меня есть фотография, но вот не могла сегодня отыскать. Они а на этом голубом огоньке». Потом впервые. Спектакль, театральний спектакль. Ми приїхали на гастролі в Київ, і наш спектакль під Золотим Орлом. І теж у мене є газети, ці всі рецензії. І перша вистава театральна, яку передали по державному телебаченню, це була наша вистава під Золотим Орлом. Не було ж апаратури. Плёнку, да. чтобы записываться на все да. живьем да. живьем у живь. нас было ну два три тракта по помимо репетиции таких студийных да. а потом два три да. тракта и живьем на передачу это только вспомнить я когда вела как-то у гериновича концерт хор какой-то и мне нужно было объявлять фамилии не смотреть в бумажку в текст я думала, что я сойду с ума от страха. А потом я, я рассказывала рецензия такая я пришла из Москвы, что очень удачная была передача, и удачно выбрали ведущих. <свят> Боже, на всю жизнь это я запомнила, других похвал не зав... но, но это был страшный ужас. И вот когда мы Машеньку репетировали, для меня это не было так страшно, вот когда вы ставили этот спектакль афиногеновский. Почему? Я только пришла в ТЮЗ, молодая актриса, и вот я смотрю сейчас вот декорации на этих фотографиях старых, Це був просто театр, вся добротна була привична. Це була привична. Mm -hmm. Я как бы, окунала свою среду mm -hmm. и, і взаимодействовали ми актеори. Це ще не були телевізіоним в повному смысле цього слова. Но в мене ж був партнер. Тепер же він прославився на всі світи Рома Віктюк. Він грав поганого хлопчика. Якщо ця ваша передача, ціль вашої зустрічі з нами, це. Розмова про 50 років, телебачення, 50 років. Так от я можу сказати, що Марія Ісайовна, так само і я, була істоках цієї передачі, у джерел, тому що ми тоді ходили до вас на високий замок, як на свою. Ну я не скажу основную, але на другу свою обовьскую профессию. Трогательные воспоминания вызывает лужковское телевидение, ведь посмотрите, это не только творчество, это не только работа ответственная, это еще и прекрасные человеческие отношения. Дружба прекрасная, великолепная дружба, вы знаете. Вот мы делали спектакли, многие, как я уже сказала, и Геринович, и Грумберг, и Рома Алексеев. Никогда у нас не было, я отвечаю за свои слова, чувство какой-то зависти. Наоборот, посмотришь, я смотрю, что сделал Геринович, и думаю, господи, мне такого сроду не сделать. Ну, что вам сказать, мне кажется, что львовское телевидение – это эпоха в телевидении. Мы все благодарны Львовскому телевидению. Вы знаете, конечно, очень большая часть души нашей ему принадлежала. И это осталось навсегда. Какое-то счастье было. А что бы вы пожелали, Мария Исаевна, Львовскому телевидению, которому скоро исполнится 50 лет? Знаете, что сказала бы я? Держите марку Львовского телевидения. Вот это мои пожелания. Ви справжня артистка, я дуже рада, що ви опинилися серед нас. Дякую. Я мушу йти. Чекає невідкладна робота. Колись пізніше, коли стану цілком своїм паном, розмахну крилами під небеса. Вказує чуття артистичне, розумієш? Розумію. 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 От коли б усі були артисти, освічені і виховані. Відстрою аж до чуття, то не було б стільки погані і лиха на світі, як тепер. Аж сама гармонія і краса. А так, ну що навкруг нас, га? Лише ми, артисти, підтримуємо красу в житті, розумієш? Ми. Вибрана горстка суспільності. Розумію. Ну розумію. Мне хочется сказать несколько добрых слов. Ваш адрес вот мне было приятно. Это было очень интересно вести вот такой вот диалог, такой разговор. Вот. И я рада, что все-таки во Львовском телевидении до сих пор есть такие редакторы, режиссеры, операторы. Я так держать.